Продолжаем программу. За информацией о безопасной жизнедеятельности в супермаркет. Запорожские спасатели в своей профилактической работе среди населения дошли до магазинов. В одном из них сотрудники госслужбы ПЧС провели акцию, цель которой предупредить возникновение пожаров в быту. Центральный пляж, лесопосадка на Хортице, автовокзал и вот теперь супермаркет. В своем желании как можно больше граждан проинформировать о правилах безопасности, запорожские спасатели не остановятся ни перед чем. С 1 августа у них стартовал месячник предотвращения гибели и травмирования людей на пожарах. В его рамках в одном из крупнейших магазинов города сотрудники госслужбы ПЧС провели акцию «Знать, чтобы предвидеть, предвидеть, чтобы действовать». Целевая аудитория, говорят организаторы, пожилые люди. Спасатели провели инструктаж, раздали информационные листовки – и памятки. Таким образом мы хотим как бы, помочь населению, то есть провести какие-то обучающие моменты, элементы, чтобы закрепить знания профилактической работы у них и так же само показать, насколько служба важна, допустим, и знания простых обывателей и граждан являются неотъемлемой ролью то есть для их же самой безопасности. Такие акции, обещают спасатели, пройдут по территории области в течение всего месяца.